Всем привет! В общем, у меня тут новая работенка появилась. Коллектор от Газели. Попросили, короче, переделать вот этот 90 градусов. 90 градусов. Сделать более пологим. Вот, скажем так, маломальски смастерил кондуктор для того, чтобы сохранить плоскостя. Поскольку машина там, коллектор тут, сварка тоже тут. Вот. Сделал кондуктор сейчас. Посмотрю, что почем, как лучше сделать, и будем резать. В принципе, особо тут снимать нечего. Результат потом просто покажу, да и все. Тут обрежется, тут обрежется. И все. И выкинется потом все. Ладно, поехали работать.